Всем доброго времени суток. Сегодня хотела поболтать на такую тему. Недавно мне тут пришло такое сообщение от знакомого, причем, что вдвойне обидно, о том, что вот все, значит, люди, которые пользуются какими-то магическими там услугами, гадают на картах Таро, обращаются к таким тарологам, как я, то они все, значит, будут гореть в аду. Про себя-то уж я вообще молчу, что я там являюсь как раз этим тарологом, гадалкой, или как там, кому удобно называть. Вот. И, значит, была бы его воля, он бы все это запретил и никому бы это не разрешил. Ну, хочу сказать, во-первых, что такие последователи тоже есть, даже у нас в Думе, как его там, Милонов, что ли, по-моему, зовут политика. Он вот выступает против экстрасенсов. И, знаете, я сразу хочу разделить шарлатанов, да, тех, кто действительно берет там по 50 тысяч за прием, которые арендуют какие-то там помещения, да, создают там атмосферу с черными воронами, с кристальными шарами, запугивают людей о том, что на них порча с глаз и принеси мне еще 250 тысяч, и подсаживают их на такую иглу, да. И действительно обычные люди, такие как я, которые узнали это все, да, изучали это все, может быть, кого-то учили бабушки, не знаю, там мамы, и они просто помогают людям разобраться, да, в какой-то ситуации. Я уже не раз говорила, что каждый человек, он может быть сам себе тарологом. На самом деле мы все знаем сами, а карты лишь нам просто подсказывают, помогают достать это все изнутри. Так, сейчас печку чуть-чуть убавим. Вот, то есть любой человек может изучить карты. Конечно, есть маленькие хитрости, да, без которых ты не сможешь делать расклады на будущее. Но все, что касается себя, обратившись к себе внутрь, да, ты всегда можешь найти ответ. Поэтому, пожалуйста, не плати никому и отвечай на свои вопросы сам. А многим людям нужны такие посредники, да, которые вот просто их выслушают, да, отдадут им какой-то, возможно, совет с помощью карты или просто житейский совет. Вот. Я где-то даже сравниваю, например, психологов и тарологов и гадалок, потому что кому-то проще пойти к психологу, да, причем, знаете, психологи, они берут очень недешево. Я сама обращалась и не раз, и вот как раз психологи тоже подсаживают. То есть они говорят, что о, тут такая проблема, тут нужно разбираться чуть ли не годами. И одним сеансом тут не обойтись. И если один сеанс стоит от 2 там и выше, вообще нет никакой планки, да, то можно посчитать, сколько будет стоить курс или решение какой-то проблемы своей. И человек тоже потом начинает подсаживаться и без психолога уже не может ничего решить. Вот, поэтому человеку нужно во что-то верить, понимаете? У кого-то это религия, у кого-то это христианство, у кого-то мусульманство, у кого-то гадалки, у кого-то психологи, у кого-то подружка на кухне. Кто-то только маме может рассказать, кто-то общается, я не знаю, еще с какими-то там духами. Неважно, как это называется, и неважно, что человеку помогает. Самое главное, чтобы человек получил то, что он ищет, да? Получил какие-то свои ответы на вопросы. Даже если он получает ответ на вопрос, никто его не заставит действовать так, как ему сказали. Последний выбор и последнее решение всегда остается за человеком. Если даже я там что-то говорю о каких-то людях, о которых меня спрашивают, это не истина в последней инстанции, да? Так вижу я, так я считываю карты. И так кажется мне. Вот. Вы можете что-то свое уловить из того текста, что я говорю. Так часто бывает, что я говорю, а человек вот в этом потоке, находясь, да, понимает как-то это все по-своему, через свою призму, через свой фильтр.
Вот, если я сейчас начну разбирать, понимаете, из чего состоит религия, что такое вообще христианство, да, все эти обряды крещения, да, когда там младенцу дают выпить кагора, который символизирует кровь, или Пасха та же самая, да, с яйцами, а яйца мы знаем, что это у нас как бы не родившиеся цыплята, да, ну, то есть яйцо как символ жизни, вот, и получается, что эти яйца все едят. Ну, вот по мне это жутковато, если я начинаю в это вникать, да, во все эти как бы нюансы. То есть я вижу в этом жертвоприношение какое-то. Может быть, я неправильно трактую, может быть, я там со своими, да, какими-то тараканами неправильно это понимаю. Но все вот эти, понимаете, истории, да, когда там человека к кресту гвоздями приколотили, да, и каждый человек носит этот символ у себя на шее, не будем дальше развивать эту тему, да. Когда я училась картам Таро, я начинала свое обучение с системы Ленорман. И там даже была такая карта, ну и сейчас есть, она называется «Крест». И эта карта, она несет самые-самые тяжелые, как сказать, трактовки, да. И мой учитель говорил мне, что вот человек, когда носит крест, он себе закрывает самую такую творческую чакру, да. Я уже сейчас не помню, как она называется, по-моему, Анахата, если я не ошибаюсь. Я уже, честно говоря, подзабыла это все. Вот всю эту теорию. Вот, то есть ребенку, который только родился, сразу вешают крест, да, во-первых, ну, это самый такой символ, да, очень тяжелый. Вот, и закрывают еще какие-то творческие моменты. Вот. Символика — это вообще очень все серьезно, да. Вот у мусульман у них полумесяц, да. Полумесяц в картах — это луна. А луна — это символ каких-то мыслей, страхов, да, ночных каких-то суетливых состояний, да, чего-то неопределенного. И мы действительно видим, что большинство вот мусульман, которые перегибают палку, да, я вот все-таки уточняю, да, не от тех, кто нормально верит, а от тех, кто перегибает палку, кто начинает уже там в сектантство уходить, да, в какую-то фанатичность. Они действительно уже все, как будто ничего не соображают, и ими уже там управляют другие люди для своих целей. Поэтому, конечно, вся эта символика, она очень сильно имеет значение, но опять же на тех, кто в это верит, да? Если мы в это не верим, то на нас это может так и не действовать. Это, в общем, очень сложная тема, и я считаю, что я не вправе, например, кому-то указывать, да, идти ему к священнику, там, да, который чаще всего сам бывший зэк и сам не без греха, как говорится, да, там, который говорит всем, что нужно жить в аскезе, а сам там 120 килограмм как минимум и есть на Порш-Кайене. Вот. Не успел еще, как говорится, красную икру с бороды своей до конца снять. Вот. Много в моем окружении таких людей. Даже вот одна из моих родственниц мне это говорила, что да кто тебе вообще позволил гадать на картах, да, что-то говорить людям. На что я говорю, а кто вот священнику позволил? Да, он такой же обычный человек. Я повторюсь, даже это не секрет, да, что вот там в эти священники кто только не идет. Много среди них действительно людей, у которых грехов, наверное, больше, чем у нас вместе взятых. Но, тем не менее, он надел рясу, он отрастил бороду, и вот он дает какие-то советы, да, слушает исповеди. На что она мне сказала, вот его Бог благословил. Вот. Но если мы, я говорю, там начнем сейчас разбираться, да, кто такой Бог, есть ли он, что вообще в основе этой религии. Просто хочу сказать, что человеку нужно во что-то верить. Вот я верю в это. Я верю в эзотерику, в свои какие-то там учения. Вот. Вы можете верить в то, что вам помогает. Если вам это приносит спокойствие, пожалуйста, идите в церковь, идите в мечеть. Если у человека есть вера и есть какие-то свои границы, да, вот что нам дает вера? Это границы дозволенного, да.
все же строится на страхе. Если ты сделаешь так, то вот тебя Бог накажет, да? Если ты сделаешь так, то ты куда-то там не попадешь в рай. Если это достаточно для вашего хорошего поведения, для того, чтобы там не грешить, не воровать, не вести себя как последнее животное, то, пожалуйста, почему нет? Очень даже хорошо. Не надо просто делать свою веру, знаете, такой единственный правильный, да, а других как-то принижать, что вот моя правильная, а твоя неправильная. У каждого своя, хочу так сказать. Поэтому, что вы на эту тему думаете? Давайте с вами подискутируем в комментариях. Вот, я ни за что, ни за, ни против, как говорится, да, я всегда за дружбу, за то, чтобы все религии не конфликтовали, все учения, все какие-то веры были только на благо человеку, да, чтобы никто ни у кого ничто не отнимал, не переписывал какие-то квартиры, да, на счета каких-то религиозных сект. Но если в этой секте человеку комфортно, и он там нашел единомышленников, почему нет? Это его личное дело. То же самое и вот про эти церкви, да, сколько у нас бабушек, которые несут туда свои последние деньги. Вот. И соблюдают все посты, даже несмотря на свое здоровье. В общем, всем терпения, всем толерантности, да, к другим верам и не уходить в фанатизм. Вот. Всегда быть с трезвым умом, с холодной головой. И если что-то вы чувствуете, что пошло что-то не так, то прекращайте туда ходить, верить и в этом участвовать. Все, пока-пока. Иди вот туда, к елке подойди, к елке. Странные сны, незнакомой весны, вижу я, видишь ты, днем и ночью опять. Встретились мы посредине зимы, но друг друга с тобой не могли не узнать. Холод ночей, одиночество дней, все забыто давно и ушло в